Что бы я хотел сказать о самой книге? Ну, множество вопросов возникает, к сожалению, они появляются в информационном поле как-то фрагментарно. Скажем, за те прошедшие почти, ну вот уже более 15 лет, с 95 -го года, с 97 -го особенно, когда были возбуждены первые фактовые дела по деятельности корпорации ЕСУ, по деятельности премьер-министра, экс-премьер-министра Лазаренко, в, правом поле, в информационном поле появляются всего лишь фрагменты каких-то фактов, которые искажаются, перекручиваются, особенно заинтересованными лицами, тем более теми, которые хотят уйти от заслуженной ответственности. В этой книге вы найдете только факты, подтвержденные документально. Но поскольку мне приходилось делать презентации первого издания книги, уже тогда задавали вопросы, как вы, юрист, могли, скажем так, изложить в этой книге, не нарушив закон, не нарушив следственную тайну, материалы уголовных дел, следственных дел. Ну, поскольку я действительно юрист, так, поэтому закон стараюсь не нарушать. И в этом плане в книге опубликованы только те документы, которые уже до этого были где-то из в открытых источниках. То есть это либо произошли какие-то утечки из следственных материалов Генеральной прокуратуры. К сожалению, в настоящее время такие утечки стали очень часты. Но это характерно для нашего периода истории. Вы знаете, что на страницах газет, особенно в интернет-изданиях, появляется масса материалов из уголовных дел, которые, в принципе, должны быть закрыты до направления их для рассмотрения в суд по существу. Огромный поспорьем для тех, кто занимается, кто интересуется тематикой Тимошенко-Лазаренко, есть архивы американского суда. Ну, все вы читаете «Украинскую правду», видите, что там господин Лещенко, журналист «Украинской правды», часто общается с этими архивами, для чего совершает поездку в Сан-Франциско, и поскольку дело это уже закрытое, он, э, можно иметь, как любому другому гражданину, не только гражданину Штатов, так и э, гражданам других стран, доступ до материалов дела Лазаренко, американского, который находится в архиве окружного суда в Сан-Франциско. Но это затратный момент, не каждый может позволить себе такую поездку, но существует э, специальная система допуска в интернет-сети до электронных архивов, вернее, архивов электронных документов различных судов Соединенных Штатов, в том числе и окружного суда Северного округа штата Калифорния, который находится в Сан-Франциско. В этой книге изложено, указано название этой системы. Можно через интернет, заключив договор, заплатив определенные небольшие деньги, свободно бродить по архиву Американского суда и читать материалы Американского суда, которые находятся в электронном виде, в том числе массу материалов, которые, скажем так, провели определенные путешествия из Украины путем передачи в рамках правовой помощи американцам из украинских уголовных дел. Теперь они находятся в открытом доступе в архиве Американского суда. Ну и кроме того, множество документов, уже прошедших арбитражных, хозяйственных процессов, касающихся ЕСУ, касающихся Тимошенко, Лазаренко, фигурируют в открытом виде в материалах гражданских процессов и других в Украине. Значит, поэтому для книги использовались именно те документы, для того чтобы, ну поскольку я собственными руками создавал это дело, я знаю какой документ, если он появляется где-то в интернете или э, другим образом в э, прозрачном виде для широкого пользования. Э, Неизвестно, является ли он достоверным, либо же это какая-то фальсификация. Поэтому достоверные документы отобраны, они послужили документальной основой для этой книги. В книге даны ответы на многие интересные вопросы.